charged already? This is charged. And that was Morning time, evening time, evening charge. Can everyone sing Sujanarbuddha Radhika Pada Yugam? Можете ли вы все петь Суджанарвуда Радхита Пада Югам? Открывайте песни. 155-я задумка. Другой стороны. Поставь Вриндаван. Да, Вриндаван. Пятая страница. Adhitam Padayugam Yugadharma Dhurandhara Patrabaram Sujanar Buddhara Radhika Padayugam Yugadharma Dhurandhara Patrabaram Sujanar Buddhara Radhika Padayugam Yugadharma Dhurandhara Patrabaram Sujanar Buddhara Radhika Padayugam Yugadharma Dhurandhara Patrabaram Barada Bhayadayaka Puja Padam Baroda Bhayodayaka Puja Padam Baroda Bhayodayaka Puja Padam Pranamami Sada Prabhu Adapadam Pranamami Sada Prabhu Adapadam Pranamami Sada Prabhu Adapadam Pranamami Sada Prabhu Padapadam Pranamami Sada Prabhu Padapadam Pranamami Sada Prabhu Padapadam Oti Komala Kanchana Dirghatanam. I sing from the beginning. Sujanar Buddha Radhika Padayugam Yugadharma Dhurandhara Patrabaram Sujanar Buddha Radhika Padayugam Yugadharma Dhurandhara Patrabaram Sujanar
पादयुगं युगधर्मधुरन्धर पात्रवरं वरोदा भयोदायक पूज्यपदम् वरोदा भयदायक पूज्यपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् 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 भजनोर्जित सज्जन संघपतिं पतिताधिक कारुणिकैकगतिम् वञ्चितवञ्चकचिन्तपदम् गतिवञ्चितवञ्चकचिन्तपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् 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 अति कोमलकाञ्चन दीर्घतनुं तनुनिन्दित हेममृणालमदम् कोमलकाञ्चन दीर्घतनुं तनुनिन्दित हेममृणालमदम् मदनार्बुदवन्दित चन्द्रपदम् मदनार्बुदवन्दित चन्द्रपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् प्रणमामि सदा प्रभु प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् निज सेवकतारक रञ्जिभिधुं विधुताहित ओंकृत सिंहवरम् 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 वरनागत बालिश छन्दपदम् वरनागत बालिश छन्दपदम्
पादपदं प्रणमामि सदा प्रभुपादपदम् विपुलीकृत वैभव गौरभुवं भुवनेषु विकीर्तित गौरजयं विपुलीकृत वैभव गौरभुवं भुवनेषु विकीर्तित गौरजयं विपुलीकृत वैभव गौरभुवं भुवनेषु विकीर्तित गौरजयं दयानीयगणार्पित गौरपदम् दयानीयगणार्पित गौरपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं चिरगौरजनाश्रय विश्वगुरुं गुरुगौरकिशोरक दासपदम् जनाश्रय विश्वगुरुं गुरुगौरकिशोरक दासपदम् परमादित भक्ति विनोद पदम् परमादित भक्ति विनोद पदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् प्रणमामि सदा प्रभु पादपदम् कीर्तिधरं धरमीतल कीर्तित जीवकविं रघुरूपसनातन कीर्तिधरं धरमीतल कीर्तित जीवकविं रघुरूपसनातन कीर्तिधरं धरमीतल कीर्तित जीवकविं सनातन कीर्तिधरं धरणीतल कीर्तित जीवकविं कविराजनरोत्तम सत्यपदं कविराजनरोत्तम सत्यपदं पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं
गौरजनम कृपया हरि कीर्तन मूर्ति कृपया हरि कीर्तन मूर्तिधरं धरणी भवतारक गौरजनम कृपया हरि कीर्तन मूर्तिधरं जनकाधिक वत्सल निगुध पदं जनकाधिक वत्सल निगुध पदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं शरणागत किङ्करकल्पतरुं तरुधीकृत धीरवदान्नवरं किङ्करकल्पतरुं तरुधीकृत शरणागत किङ्करकल्पतरुं तरुधीकृत धीरवदान्नवरं वरदेन्द्रगणार्चित दिव्यपदं वरदेन्द्रगणार्चित दिव्यपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु परहंसवरं परमार्थपतिं पतितो धरमेश्रित देशजतिं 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 यतिराजगणैकरि सेव्यपदं यतिराजगणैकरि सेव्यपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं विषभानुसुतादयितानुचरं शरणाश्रित रेणुधर सोमहं विषभानुसुतादयितानुचरं
वृषभानुसुता दयितानुचरन् चरणाश्रित वेणुधर समहम् वृषभानुसुता दयितानुचरन् चरणाश्रित वेणुधर समहम् महदद्भुत पावन प्रकृति पदं महदद्भुत पावन प्रकृति पदं महदद्भुत पावन प्रकृति पदं महदद्भुत पावन प्रकृति पदं प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं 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 प्रणमामि सदा प्रभु प्रणमामि सदा प्रभु पादपदं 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 जय प्रभुपाद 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 जय जगद्गुरु शिल प्रभुपाद जय भक्ति सिद्धांत सरस्वती प्रभुपाद भक्ति सिद्धांत सरस्वती प्रभुपाद भक्ति सिद्धांत सरस्वती प्रभुपाद भक्ति सिद्धांत सरस्वती जय भक्ति सिद्धांत सरस्वती
Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, पंचतत्व कृष्ण चैतन्य की दया करो। Сейчас будем петь Шри Кришна Чайтанья Прабху Доя Курамора. 67. Шри Кришна Чайтанья Прабху Доя Курамора. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Shri Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda
गदाधर शिवासादि गौर भक्त श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दया करो मोरे दया कर मोरे प्रभु तुमा बिना के दयालु जगत
दया करो सीतापति अद्वैत
Hare
Devim Gunayeshu Lalitam Lalitam Namami. We have Lalitastakam. Radha Mukunda Padasambhava Dharma Bindu Nirmanchano Upakarani Kitadeha Laksham Uttundutu Vishesha Vasat Pragalbham Devim Gunayeshu Lalitam Lalitam Namami. Radha Mukunda 246 страница. Радха Мукунда. Шилалиташтака. Шиларупа Госвами. Радха Мукунда Падасамбхава Дхарма Бинду. Сегодня день явления Лалиты. Английский дайте, если у кого-то есть. Английский, песни по-английски. Там все по боку вода, ничего так сделать нельзя. Все оборвано. А? Мы будем да приколетки, чтобы упал. Time is short. So, somebody read out the translation. Поскольку времени мало, то я прочитаю перевод. Я выражаю почтение гордой и надменной Шилалита Деви, украшенной множеством очаровательных, несравненных достоинств Сулалита. Она в совершенстве владеет всеми видами искусств Лалита, и поэтому ее сева всегда спонтанна. Она смахивает блестящие капельки пота с лотосных стоп Ширады и Кришны, когда они встречаются в уединенных рощах, и все время поглощена самой возвышенной Саухрида расой. Она всю себя отдает тому, чтобы исполнить сокровенные желания своей дорогой подруги Шримати Радхики. Я выражаю почтение Шилалита Деви, украшенной бесчисленными достоинствами. Ее лучезарный лик затмевает яркую полную луну. Ее глаза всегда подвижны, как у испуганной оленихи, и она славится необычайным умением наряжать Шримати Радхику. Я выражаю почтение Шилалита Деви, украшенной бесчисленными достоинствами. Она носит великолепное яркое сари, которое переливается, как разноцветный хвост самозабвенно танцующего павлина, а также изящную короткую блузку канчули. Ее пробор выкрашен в ярко-красный цвет. На ней драгоценные ожерелья и другие украшения. Ее золотистая кожа прекраснее горочаны, яркого золотистого пигмента, который образуется, когда капли дождя в период свати Нишкантры попадают на копыта коровы особой породы. Я выражаю почтение очаровательной Шилалита Деви, сокровищнице всех достоинств. Она учит Шримати Радхику: «О Каланкини, неверная жена, о Радха, прислушайся к моему совету, он принесет тебе благо. Браджендра Нандан очень вероломен, Дурта.
Не будь слишком покорна ему. Держи себя с ним построже и все время возражай ему. Я выражаю почтение Шри Лалита Деви, украшенной бесчисленными достоинствами. Стоит Шри Кришне хоть немного подшутить над Шримати Радикой, как Лалита тут же набрасывается на него с язвительными замечаниями. Ты такой верный и правдивый, просто идеальный возлюбленный. Я выражаю почтение прекрасной Шри Лалите Деви, наделенной всеми божественными достоинствами. Она очень дорогая Шоде, которая любит ее как свою дочь. Будучи гуру всех саки, Лалита учит их всем тонкостям дружеских отношений. Она сама жизнь Шримати Радики и младшего брата Баладевы. Я выражаю почтение Шри Лалита Деви, украшенной бесчисленными достоинствами. Увидев во Врадже любую новую юную гопи, которая хочет служить ее прия Саки Шримати Радике, Лалита сразу же велит Радике принять ее в свой круг, свапакшу, тем самым исполняя сокровенное желание этой девушки. И Рада слушается Лалиту. Я выражаю почтение Шри Лалите Деви, олицетворению всех божественных добродетелей и первой среди прославленных Саки Шримати Радики в Гокуле. Ее главное занятие – радовать Шри Раду и Говинду, устраивая встречи. Это замечательное служение доставляет ей больше удовольствия, чем все праздники вместе взятые. Того, кто с радостью и чистым сердцем повторяет эту аштаку, прославляющую Лалита Деви, она сама с любовью введет в круг близких Саки Шримати Радики. Лалита Деви очаровывает каждого своей красотой и изяществом, и вместе со Шримати Радикой является Калпавалли, исполняющей все желания Лианы, семейства Махараджи Вришабхану, которое обвивается вокруг Калпаврикши, древа желаний Шри Кришны. Шри Лалита Деви ки джай. See, so beautiful description of the glories. Здесь настолько прекрасное описание славы Лалиты Деви. And who can glorify Lalita Devi Кто может other than прославить? Srila Rupa Goswami? Кто еще может прославить так Лалита Деви, как Рупа Госвами? Beloved Sri Rupa Manjari, Кто so intimate является to Lalita Devi. близким спутником самой Лалиты Деви, Рупа Манджари. Do you know who manifested, who was the incarnation of Lalita Devi in Gaura Lila? Вы знаете, кто был нешествием Лалита Деви в Гаура Лиле? Swarup Damodar Goswami. Это был Сваруб Дамодар Госвами. So in Krishna Lila, we find that Lalita Devi always played a most vital role to promote Кришна the Лиле, Лалита Деви nectarian pastimes of divine couple. всегда играла ведущую роль в том, чтобы развернуть нектарные лилы божественной чты. Similarly, in Gaura Lila we find Точно так же в Гаура Лиле мы находим, что the same Lalita Devi incarnated as Swarup Damodar Goswami. та же Лалита Деви, которая пришла как Сваруб Дамодар Госвами, always gave so loving company to Lord Gauranga. дает такое любовное общение Шри Гуранге. Always gave so much, in other words, was so beloved companion of Lord Chaitanya during his Vipralambha Dasha, acute, intense situation in separation of Krishna. Он был его возлюбленным спутником в этих чрезвычайно болезненных состояниях разлуки с Кришной, в которых пребывал Чайтанья Махапрабху. Because what happened Что же произошло? when Krishna appeared as Кришна as явился Lord Chaitanya, taking the как Господь Чайтанья, mood and complexion of Srimati когда Radhika, он принял настроение и сияние Шримати Радхики, then Lalita Devi found
that Lalita Devi also followed И Лолита следовала ему. that wonderful Krishna in the form of Gauranga Следовала за этим прекрасным Кришной в форме Гуранги. and was born as Sarup Damodara. И явилась в форме Сваруб Дамодара. Госвами. Sarup Damodara Goswami. I just spontaneously feel inspired to describe the corresponding parts of Krishna Lila and Gaura Lila. Я спонтанно чувствую влечение описать соответствие Лил, In Гора Лилы и relation Браджа Лилы to Lalita Devi. в отношении с Лолитой Деви. So, Srila Rupamanjari, Rupa Goswami Pad, none other than Sri Rupamanjari in Krishna Lila. Это Rupa Rupa Goswami Goswami Pad, who is none other than не отличается, это само Шри пришествие Рупаманджари Шри Манджари in Krishna Гора Lila. Лили. Very intimate, Это intimately. очень близкий, So I would say intimately dear to Lalita дорогой Devi спутник Лолита Деви, and the transcendental couple Radha Krishna. а также очень близкий и дорогой спутник божественной читы Радха Кришны. So Sri Rupamanjari actually knew the depth of the glory, excellence of Lalita Devi because Поэтому Шрупа Манджари знала всю глубину и превосходство красоты Лолита Деви. she Поскольку saw and knew Lalita Devi from very intimate connection. она знала Very close Лолиту Деви connection. и была очень близка с ней. Actually, Sri Rupamanjari Рупа Манджари. actually saw how Lalita Devi Она видела на самом деле, как Лолита Деви provided her most pleasing services to divine couple, совершала наиболее радующее служение the divine God and Goddess, божественной чите Радха Кришны. Krishna Radhika, and Rupa Goswami Рупа Госвами также also was so much trained and был prepared обучен, готов to serve Sri Radha Krishna under the gracious guidance к of Lalita Devi. служению Шиши Радха Кришны под руководством Лолита Деви. Lalita Devi is known to be the leader Лолита of the Деви eight известна как Sakhis, глава всех 8 саки, главных eight principal Sakhi. Sakhis. 8 основных саки, Аштасаки. In Krishna Lila, Кришна Лили. the Ashtasakhi, 8 principal Sakhis 8 Аштасаки. are the main Они основные associates of Krishna who actually ближайшие compose, спутницы Кришны, who designs кто and составляет, plans out планирует, the variegatedly colorful and beautiful pastimes of divine couple. божественные игры Радха Кришны. It is said, it's like the Sakhis are weaving, designing the playful pastimes of Sri Radha Govinda Dev Ji. Своими руками саки они создают эти божественные игры Радха Кришны. Sakhi Lila Vistarya Sakhi Ashwadaya. Kaviraj Krishnadas, Kaviraj Goswami stated in Chaitanya Charitamritam. Actually, Кришнадас Караш Госвами говорит, Чайтанья Чаритамрите, this Ashtasakhi что and the Аштасаки Ashtamanjari or other и manjaris, Аштаманджари, и другие манджари, they actually они на самом деле design, планируют, they actually придумывают, create создают the environment, окружение, most congenial environment of the благоприятную pastimes of Radha среду Krishna для проведения игр Радха all the Кришны. time. И они это делают постоянно. And they have got so much command И and right in the inner world of the У них pastimes of divine couple. очень много полномочий в этом внутреннем мире
служения божественной чите. So, the divine couple don't have to really think of anything how their lila will take place. Поэтому божественной чите не нужно думать о том, как же им провести свою игру, You свою know? лилу. Yes. The Radha Krishna always just flowing Рада Кришна просто текут on their own sweet will. по этой сладкой воле. They are having their playful love pastimes on their own sweet will. Проводят по своей сладкой воле эти сладостные игры. And this Ashta Shakhi, А эти 8 headed by сакхи Lalita Devi во главе с Лалитой Деви and the Manjaris, и Манджари, другими Манджари, actually create the very congenial, favorable environment and situation создают благоприятную all атмосферу, around the transcendental окружение, couple которое окружает трансцендентную читу, to promote для того, чтобы their mood of pastimes. провести эту лилу в должном настроении. So in another word, Другими словами, they are the maker of pastimes of Radha Krishna. они те, кто создают эти игры Радхи Кришны. They are the designer, Они планировщики, ornamental designer of the pastimes украшают эти of лилы, Radha Krishna. создают эти лилы Радхи Кришны. Srimati Lalita Devi has Шримати Лалита Деви has wonderful role to promote, to contribute имеет удивительную роль в том, in чтобы the love pastimes of divine couple. играть определенную роль в этих играх божественной читы. You know, Srimati Radhika's mood Настроение Шримати Радхики таково, that of a leftist, Bhammo. Can you explain? They won't understand. ее настроение относится к левизне, бамме. Difficult to explain. Bhammo bhav. Can you explain the Bhammo bhav? Сложно объяснить бамме бхаву. Радхика находится в настроении бамме бхавы. Позвольте мне Let me try to попытаться explain the объяснить nature of Bhammo bhava. природу бамме бхавы для вас. It's the putting off external resistance so much, okay, Это to означает increase the внешне loving выказывать attraction сопротивление объекту in любви, Krishna. чтобы увеличить в нем эту любовь. Our Guru Varga Krishna. Our Guru Varga explained nicely Наша that Гуру Варга хорошо это объясняет. suppose Например, when когда the Supreme Beloved Lord Верховный Господь, возлюбленный is just Господь, wanting something very lovable to him from, просит чего-то, from что his ему нравится consort. у своей супруги, And when the consort is just ready to give him immediately, супруга готова дать ему тотчас же то, что он просит, when his consort always flowing according to the will of Krishna, и that всегда it is действует в called соответствии с волей Кришны, Dakshini Bhava, это называется Дакшини Бхава. Dakshini Bhava. That the consort of Krishna is always ready Что to всегда give everything супруга to Supreme Кришны Lord готова дать все Кришне, beloved возлюбленному Господу. as soon as Как только as the Lord wants from. хочет от нее что-то. But Но, on the other hand, с другой the стороны, consort in the mood of Bhamya Bhava супруга, которая находится в настроении Бамья Бхавы, acts with Krishna in a different действует manner. в отношении Кришны иначе. See, as Krishna is very much attracted, very eager to accept some love offering from his consort,
Поскольку Кришна очень хочет принять эти подношения любви от своей супруги, the consort immediately puts loving resistance to Krishna. То супруга, она всегда возражает, она противится с любовью к Кришне. Puts some loving resistance, Это любовное сопротивление Кришне. and she just says no, Или no. to Krishna. любовное возражение Кришне. И она всегда ему возражает и говорит: нет, Кришна, нет. But that no Но это нет is so much yes. настолько означает, что это означает да. But just manifesting in the form of the term no. Нужно понимать под этим нет, да. An intense yes, an intense loving yes is manifesting in the form of loving no, resistance of no. И интенсивное соглашение да означает на самом деле в этих терминах любви нет. This is known as the mood of Brahma. Это означает настроение Бамья Бхавы. And Krishna, in many places, in most of the places, Krishna actually relishes this mood of Brahma more than the mood which is Krishna always ready to give everything to him. Больше любит наслаждаться этим настроением Бамья Бхавы, когда ему сопротивляются, чем настроением, когда ему все готовы отдать сразу же. Because Krishna cannot relish the love resistance in the mood of Dakshini, where a consort is always just ready and eagerly waiting to offer everything, surrender everything to her beloved. Krishna cannot relish the mood of Brahma there. Потому что, когда супруга находится в настроении готовности отдать все Кришне, своей преданности, Кришна не может наслаждаться этим настроением Бамья Бхавы, когда ему сопротивляются. The example of Dakshini Bhava Пример Дакшини is Бхавы. Chandravali-ji, Чандравалиджи. apparent competitor of Srimati Radhika Это, казалось бы, внешне in relation to Krishna. Соперница Шримати Радхики в отношении к Кришне. But Srimati Radhika Но Шримати Радхика is the highest example, наивысший super пример, excellent example of прекрасный пример Bhamya Bhava. Бамья Бхавы. Krishna cannot easily get anything from Srimati Radhika. Ничего Кришне легко не достается от Шримати Радхарани. No. Even Krishna has to do so much sadhana. И Кришне приходится совершать очень много усилий садханы. Krishna has to Кришна make so much вынужден endeavor прилагать большие усилия in order to для того, receive чтобы his loving objective, получить свой in возлюбленный order to объект, have the most lovable things from Srimati Radhika for him. наиболее возлюбленные вещи от Шримати Радхики. Потому что as Krishna wants anything from Srimati Radhika, the first thing когда will Кришна come хочет from что-то Srimati от Шримати Radharani. Радхики, первое, что приходит от Радхики в этот момент, Is not so easily. I am not prepared. ответ ее такой, что я не готова к этому. And makes Krishna, Это не так просто, makes как ты Krishna хочешь. waiting and waiting. И она заставляет Кришну ждать и ждать и ждать очень долго. And thus increasing the arousing the И это увеличивает intense loving mood in Krishna. любовное настроение в Кришне. So the more resistance, Чем больше она the more сопротивляется, love resistance he puts to любовное Krishna, сопротивление Кришне, тем больше, the more powerful Krishna's desire becomes to сильнее receive her. становится любовное желание Кришны. See, so that is created in the pastimes between Krishna and Srimati И Radhika. так это проявляется в играх Кришны и Радхики. The Krishna Prema or Sri Radha Prema Кришна Према, Радха Према both get so much intensified очень интенсивно себя проявляют due to the
creation of love obstacles, Из-за того, что в их любви постоянно возникают препятствия, loving resistance. постоянно существуют препятствия, сопротивление этой любви. That is called Bhamma Bhava. И это называется Бхамя-бхава. Then at last when they attain to each other, at last when Krishna Radhika actually receives each other И когда Рада и Кришна встречают друг друга in intense devotional love, в этой интенсивной преданной любви, then it becomes so much more realizable, это еще более приносит счастье, чем so much more excellent compared to в сравнении с the same in Dakshini Bhava. тем, что дает в любви Дакшини Бхава. Полная готовность отдать все. Now Srimati Lolita Devi always plays a most important role Шримати Лалита Деви всегда играет promoting- важную роль в том, чтобы in promoting this Bhamma Bhava pastimes between Radharani and Krishna. должным образом проявить эту Бхамя Бхаву в играх Радха Кришны. When Lolita Devi finds Krishna is becoming more powerful than Srimati Radhika И когда Лалита видит, что Кришна сильнее Радхики или And побеждает Радхику, and trying to easily command over Srimati и Radhika, пытается легко овладеть или командовать Радхикой, then Lolita Devi rather takes the side of Srimati тогда Radharani. Лалита Деви, она принимает сторону Радхики. She stands by the side of Radharani and resists Krishna. Она защищает Радхарани и сопротивляется Кришне на стороне Радхарани. So, and sometimes, as you have heard, as you have just И, как вы heard уже me, слышали, перевод Лалиташтаки, sometimes for the sake of the refinement, для того, чтобы enhancing, усовершенствовать, улучшить, intensifying, enhancing the quality of the достичь conjugal глубины pastimes of divine couple, в этих играх Радха Кришны, божественной читы Радха Кришны. she directly controls, puts some control over Radharani and Krishna. Лалита выступает как контролирующий этих игр Радха и Кришны. He puts some restrictions and obstacles, Она ставит препятствия и препоны в этих играх not making things easy for them, и не дает им легко проводить свои игры. not to make things easy for them. Она усложняет их игры. So, in that way, sometimes Таким образом, иногда in that way, the Krishna's feelings for Srimati Radharani and Radharani's feelings for Sri Krishna чувства become Радхарани so much Кришны, enhanced and intensified Кришны к Радхарани, они становятся by очень интенсивными by the creation of so much loving resistance из-за того, что put forth by Srimati существует Lalita Devi. препятствие между этими чувствами, которые установила Лалита Деви. And in the very first verse of Lalitastakam, И в it первом has been стихе described Лалиташтаки описывается Radha Mukunda Padasambhava Dharma Bindu Nirmanchanopakarani Kritadeha Laksham. That что Lalita означает, Devi is such quality Лалита Деви имеет такие of the качества, associate servitor of divine couple. она спутница божественной читы, She is always so desperate, и она всегда так желает, so devoted, intensely devoted глубоко предана in the loving service of the divine couple, любовному служению божественной чите, that Что- during the summer, if she finds even a drop of the Что во время- perspiration on the lotus feet of Sri Radha лето Krishna, она находит хотя бы капельку пота на Радха Кришне, dots of the perspirations on their lotus feet,
на их she, лотосных стопах. she feels such eagerness as if she could manifest in thousands of forms immediately to immediately wipe off that dot of the И она желает проявить on the lotus feet себя of в Radhika тысячах Krishna. форм для того, чтобы тут же утереть эти капельки пота на лотосных стопах Радхи и Кришны. Rupa Goswami Pad giving an example Рупа Госвами Пад дает пример. through the, Rupa Goswami is trying to describe the Rupa intense Goswami eagerness of Sri Lalita Devi Хочет to передать это чрезвычайное стремление give Лалита Деви comfort to Sri Radha Krishna, одарить as if- удобствами Yes. Радха Кришну. that in no time, like if she would have like thousands of Если бы у нее forms, были тысячи разных форм, many thousands of hands, she would множество engage тысяч рук, immediately она бы to все это wipe off заняла the dots of the тотчас же sweating of в Radha том, Krishna's чтобы lotus feet. утереть это проявление пота на лотосных стопах Радха и Кришны. So much devotion. Настолько у нее сильна преданность и желание служить. And now understand that Lolita Devi puts resistance to А Krishna. теперь как же понять, почему Лалита Деви хочет создать препятствие в любви Радха Кришны? Sometimes she stands like a wall between Radharani and Krishna. Иногда она возникает как стена между отношениями Радхи и Кришны. So, and sometimes he demands Krishna has to be qualified Иногда она to take требует, association чтобы of Кришна her goddess Srimati был Radharani. достоин общения с ее богиней Шримати Радхикой. He cannot easily achieve Потому что everything from Srimati Radharani. Ему не так-то легко будет Cannot easily чего-то достичь, receive her loving получить service. любовь Шримати Радхи. If Krishna doesn't achieve that Если qualification, Кришна не достигнет определенной квалификации, and определенного уровня, Lolita Devi becomes the judge on и behalf of в этих Srimati Radharani's отношениях camp. Радхи и Кришны Лалита выступает судьей, которая квалифицирует Кришну. Yes, without her permission and Без ее approval, разрешения и одобрения even sometimes Krishna doesn't have иногда entrance Кришна не into the имеет camp права of Srimati войти в Radhika. лагерь Шримати Радхики. And so sometimes, in order to И для того, enhance чтобы иногда увеличить their loving pastimes, их любовные игры, Lalita Devi rebukes Krishna and Лалита Деви Radhika. ругает Радхику и Кришну. It is understood. So it's a loving rebuke. It's Это so much. любовное порицание, любовное поругание. And another excellent function of Lalita Devi А is еще одно прекрасное действие Лалиты Деви to immediately sense into the mind of the divine couple what they want, how they want to have pastimes, and she immediately designs that environment about. что она предчувствует или схватывает на лету желание проявить определенную игру в божественной чете. И тут же создает условия для того, чтобы эта игра она воплотилась в жизнь. Lalita Devi is none other than a direct extension, Lalita- direct expansion of Srimati Radharani. Лалита Деви никто иная, как прямое проявление или распространение самой Шримати Радхики. As Balaram is the direct Баладев, expansion of Баларам Krishna. это прямое проявление, Similarly, распространение Кришны. Similarly, Lalita Devi is Также considered as direct Лалита Деви expansion of это Srimati Radharani. экспансия Кришны, Internal экспансия Радхи, potency of Srimati Radharani. Шримати Радхарани. And other main Sakhi is Vishakha Devi. А следующая основная саки это Вишака Деви. So Lalita and Vishakha, Две саки, Лалита и Вишака. these two divine damsels are the commander of Sri Это Radha две Krishna's главных confidential Radha Krishna's спутницы intense love pastimes, Радха Кришны, которые transcendental love pastimes. служат этим трансцендентным играм Радхи Кришны.
The name Lolita is very significant. Само имя Лолиты, оно имеет большое значение. Lolita means the Лолита означает someone who soothes, who pleases the heart of the divine couple with her own excellent pleasing qualities. Лолита означает того, кто своими божественными качествами полностью удовлетворяет божественную In черту. other words, Иными словами, because she has so much pleasure-giving у potency, нее есть такая дающая счастье энергия, therefore she is called as Sri Lolita. и ее называют поэтому Шри-Лолитой. The word Lolita means beautiful. Лолита означает прекрасный. Lolita means beauty or beautiful. Это красота Лолита. So, and Lolita specifically means not Лолита only особенно beautiful, означает не только but very красивый, artistically, elegantly beautiful. но элегантно или артистично красивый. Lolita. Krishna is known as Dhira Lolita. А Кришну называют Дхира Лолита. So, Lolita Madhava Bami Vrishabhanu Kanna Sunila Vasana Gauri Rupe Gune Dhanna. Krishna is called as Lolita Madhava. Кришну называют Лолита Lolita Мадхава. Madhava means Лолита Мадхава означает, the Supreme Lord with что это Верховный Господь, full of some artistic beauty. который наполнен артистической красотой. So, the devotee who comes in contact, close Преданные, contact которые with Sri близко Krishna, общаются со Шри Кришной, also spontaneously develops that Спонтанно artistic love развивает feelings. эту In relation to артистическую Krishna. любовь в отношении Кришны. Krishna's association is so effective. Потому что общение с Кришной имеет So настолько effective влияние большое на них, что в них проявляется это искусство любви. Lalita Devi has been glorified as most beautiful out of all Ashtashakhis, and not Лолита only Деви beautiful, наиболее прекрасная из 8 сакх. also very powerful, Также она наиболее могущественная leader и of является лидером pure devotional service to divine. в преданном служении божественной She чте. is also very dear to Mother Jashoda. Она также очень дорога Нанда матери Махарадж. Яшоде и Нанди Махараджу. She is very, very dear to Mother Jashoda, Nanda Maharaj and other damsels of the А также другим пастушкам Бриндавана. And she is greatly respected and loved by one and all of Её the высоко divine почитают и любят Vrindavan. все обитатели Бриндавана. See? As I read the verses composed by Rupa Goswami in glorification of Lalita Devi, every verse is just full of describing his glorious qualities, excellent beauties and charm and divine love. All the verses. There is nothing else but that. И когда я читаю эти стихи Лалиташтики, я вижу, что они наполнены красотой, описанием красоты и качеств. И здесь нет ничего другого, как прославление этих качеств. So now you
Now you all understand why I am talking, but I am speaking about Сейчас вы поймете, почему я говорю glory, о славе, the divine love and beauty and божественной their excellence красоте, so much. любви очень Because много. I am following in the footsteps of Потому Sri что я иду Goswami. по стопам Шрупы Манджари, Рупы Госвами. I offer my pranamo unto Sri Lalita Devi, whose beautiful face mocks the brilliance of full moon, whose eyes are ever restless like those of startled dove, who is famous for her extraordinary expertise in the art of dressing Srimati Radhika, and who is treasure house of unlimited feminine qualities. See? Two, I'm reading number 2. Я выражаю почтение Шри-Лалите Деви, украшенной бесчисленными достоинствами. Ее лучезарный лик затмевает яркую полную луну. Ее глаза всегда подвижны, как у испуганной оленихи. Она славится необычайным умением наряжать Шримати Радхику. She is engaged in rendering, offering all the confidential, Она занята intimate service to Srimati служением, Radhika, близким служением Шримати Радхики. like dressing her, decorating Одевает her ее, украшает ее in such a way таким образом, so that she becomes most attractive, она становится powerfully attractive in the eyes of Krishna, очень привлекательной в глазах Кришны and thus makes Krishna helpless. и делает Кришну беспомощным. Thus, and who is the treasure house of unlimited feminine qualities. И в ней все божественные качества женской Next. природы. I offer pranamo unto Sri Lalita Devi, whose body is adorned with a splendid sari, as brilliant as the multicolored tail feathers of an ecstatically dancing peacock, whose breast is covered with an exceedingly attractive blouse. There are many esoteric descriptions in these verses. I am not going to really explain. I offer pranamo unto Sri Lalita Devi, the charming treasure house of all good qualities, Я выражаю почтение очаровательной Шри-Лалите Деви, сокровищнице всех достоинств. who instructs Srimati Radhika Она in учит this way. Шримати Радхику так. Oh Kalamkini Radhe, listen to my good instructions О which are Каламкини favorable for Радха, you. слушай мои наставления, они принесут тебе благо. Brajendranadan is very crafty, Dhruta. Don't display your mood of gentle submission to him. Раджендра Нандан очень вероломен, не будь слишком покорна ему, держи себя с ним построже и всегда возражай ему. All these must be understood in sweet transcendental sense. Otherwise, there will be grave misunderstanding and offense to Radha Krishna. На самом деле все это нужно понять с трансцендентной, любовной точки зрения, иначе мы сможем совершить оскорбление божественной читы. These are some examples of the cute roles Lalita Devi plays to enhance the Здесь описывается desperate mood of divine love pastimes of Srimati Radharani and Krishna. то, как Лалита Деви играет ведущую роль в том, чтобы проявилась сладость этих любовных игр Радха Кришны. I offer my pranam unto the abode of all good qualities, the supremely charming Sri Lalita Devi, who, upon hearing Sri Krishna speak even a few sly words to Srimati Radhika, immediately becomes furious and shames Krishna with her biting, sarcastic remarks.
Выражая почтение You Шилалите are Деви, so truthful and украшенный simple-hearted. бесчисленными достоинствами, стоит Шри Кришне хоть немного подшутить на Шримати Such Радхике, a как chaste Лалита lover. тут же набрасывается на него с язвительными замечаниями. Ты такой верный и правдивый, просто идеальный возлюбленный. Such a chaste lover. Ты такой идеальный возлюбленный. What happens? Because Krishna is the supreme God, the supreme beloved Lord of, Кришна — Верховный all. Господь You всех. know? So, because Krishna is the beloved Lord of all, Поскольку Кришна — возлюбленный Господь всех, and sometimes Lalita Devi cannot tolerate the и иногда fact Лалита Деви не может стерпеть that тот факт, что Krishna Кришна will become the beloved Lord of others, становится other возлюбленным exalted lady devotees, других except Radharani. возвышенных женщин, кроме Радхарани. She wants that Krishna will be the exclusively И beloved only ее of Srimati желание Radhika. таково, чтобы Кришна был единственным Exclusive beloved of only Sri возлюбленным Radhika. только Шримати Радхики и больше никого другого. I offer pranamo unto the supremely charming Sri Lalita Devi, Я выражаю почтение прекрасной Шивалита Деви, who possesses all наделенной divine всеми qualities, божественными who достоинствами. is also the recipient of Yashoda Devi's Она очень parental дорогая Шоди, affection, которая любит ее как свою the дочь. guru of all these И, Sakis, будучи гуру всех саки, instructing them in the Лалита art of учит их friendship, всем тонкостям and the дружеских отношений. very life of И God, она Srimati сама Radhika, жизнь and Шримати younger Радхики brother of и Baladeva. младшего брата Баладева. Who is younger brother of Baladeva here? Шри Кришна. And I offer my pranamo unto the supremely charming Sri Lalita Devi, Я выражаю почтение прекрасной Шивалита the Деви, treasure house of all good qualities. украшенной бесчисленными достоинствами. Upon seeing any young maiden anywhere Увидев in в Braja, Брадже любую юную гопи, которая хочет and служить, discerning that she is inclined towards her Priya ее Sakhi, Приясаки Srimati Шримати Радхика, Radhika, Lalita immediately Лалита сразу tells, же tells Radha that велит she Радхике must accept this кинуть person ее в свой круг, in her own party. в свой круг. Srimati Radhika obeys Lalita, Тем самым исполняет does сокровение fulfills желания этой that девушки. maiden's И desires. Радха слушается Лалиту. When this means Это означает, when a jiva soul что когда джива, attains душа, достигает the divine liberation, attains the божественного full освобождения, liberation, полного освобождения enters into the plane of и входит на этот transcendental уровень Goloka трансцендентной галоки and feels so much и attraction чувствует столько влечения in the service of divine couple with the mood of Служить. Madhurya Rasam, божественной чите в настроении Мадхурья расы, with a heart full of the Madhurya melody. сердцем, наполненным этой Мадхурья расой, Then настроением that Мадхурьи, jiva soul, эта душа has to approach Lalita Devi or обязана Vishakha Devi, обратиться к Лалита Деви или Вишака Деви or the Manjaris, или к Манджаре. and then with their И тогда through them посредством их that fortunate jiva soul is accepted помощи она, эта Absorb, удачливая душа absorb. принимается in the loving devotional service и of the inner погружается в of inner преданное pastimes of любовное Radha служение, Krishna. внутреннем круге служения Шримати Радхики и Кришны. without the Без, direct approval and sanction of Lalita Devi. без прямой санкции или разрешения Лалита Деви, These liberated jiva souls on the plane of Goloka cannot have освобожденная душа на уровне Галоки easy entrance into the confidential love services to divine couple. не сможет так легко войти в служение, в этот круг служения божественной чте.
I offer pranamo unto Sri Lalita Devi, Выражаю the почтение embodiment Шри of all Лалите divine Деви, virtues олицетворение всех божественных and the добродетелей foremost of all и the первой favorite, среди прославленных Сайки Sakhis of Gokula. Шримати Радхики в Гокуле. Her primary task is Его providing главное pleasure занятие – радовать Шри Радху и for Sri Говинду, Radha Govinda by arranging their устраивая meetings. их встречи. This delightful Это seva замечательное служение surpasses the enjoyment of all the доставляет best ей of больше festivals удовольствия, чем combined все together. праздники вместе взятые. This delightful seva even Это surpasses the enjoyment замечательное of служение all the доставляет best ей больше festivals combined удовольствия, together. чем все праздники вместе взятые. If a person with a cheerful and pure heart Человек с чистым сердцем, recites this тот, кто Ashtaka повторяет эту аштаку, in praise of Lalita Devi, прославляет Лалита he Деви, will be affectionately brought into любовью Srimati Radhika's ведет own group of Sakhis, круг близких к Сайке Лалита Шримати Деви Радхики. superbly Лалита Деви очаровывает каждого commented своей with красотой и изяществом. Lalita Devi is superbly ornamented with beauty, grace and charm, and along with Шримати Srimati Радхика Radhika являет is the effulgent wish-fulfilling kripa исполняющий все желания Калпавалли Лианы семейства of Махараджа Vishabhanu Вришабханы, Maharaja's family that winds которое around обвивается the вокруг Kalpavriksha of Krishna. Калпаврикши, древа желаний Шри Кришны. Jai Sri Lalita Devi ki Jai. All glories to Srimati Lalita Devi ki Jai. All glories to the appearance day of Sri Lalita Devi. Jai. Lalita Devi Avirbhav Tithi Puja Maha Mahotsav ki Jai. Jai Srimati Radha Thakurani ki Jai. Saparikar Radha Madan Mohan Jiu ki Jai. Shri Radha Govinda Dev Jiu ki Jai. Shri Radha Gopinath Jiu ki Jai. Jai Saparikar Lalita Devi ki Jai. Saparikar Lalita Vishakha Devi ki Jai. Jai Ashta Sakhi Shiromani Srimati Lalita Devi ki Jai. Ashta Sakhi Shiromani Sri Lalita Devi ki Jai. Avirbhav Tithi Bara ki Jai. Lalita Saptami Tithi Bara ki Jai. Premanande Hari Hari Bol. Bhaktinandan Swami Maharaj ki Jai.